Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня я снова вам покажу, как сделать очень простым способом ободок для наших девочек. Тем более до 1 сентября осталось совсем чуть-чуть времени. Мне иногда кажется, что время бегит с сумасшедшей скоростью. Моя дочка хоть не идет еще в школу, но нам до школы остался год. И все равно я как будто бы собираю ребенка в школу. Часто мне задают такие вопросы, как очень просто что-то сделать, так как на моем канале все-таки есть девочки, которые ходят в школу, и не все могут и умеют делать красиво большие какие-то цветы из фоамирана. Мне кажется, что он очень хорошо смотрится, и тем самым, смотря в каком цвете вы его сделаете. Я же сделала его в синем цвете, вы же можете сделать его также в белом, в розовом, кому в каком цвете больше нравится. И его можно использовать не только для школы, но и также для повседневной носки. Ну а если вы задекорируете чем-то интересным, разнообразными бусинами и стразами, ваш ободок будет выглядеть еще более оригинальным. Ну а теперь давайте приступать. Вот таким образом выглядит мой ободочек. Мне безумно нравится результат. Не думала, что когда-то буду делать много одинаковых деталей на одном ободке. Тем более мне всегда казалось, что много бантиков это странно. Для него я использовала фоамиран. Я не помню какой-то, то ли это китайский. Наверное, все-таки это китайский фоамиран толщиной 1 мм. Цвет у него называется Navy. Очень красивый такой глубокий синий цвет. Ну и для декора я использовать буду эко-кожу. Можно использовать или любую ленту, или можете использовать тот же самый фоамиран, также глиттерный фоамиран. Я использую именно его только для того, чтобы серединка моего бантика была красивая. Ну и сам ободок. Толщина ободка у меня 5 мм. Я уже с одной стороны начала его декорировать, а с другой стороны покажу позже, как я это делаю. Ну и сами бантики. Бантики делаются очень легко. Вы их можете делать любое количество. Я сделала сначала 5 бантиков, но потом еще все-таки 2 добавила. Для декорирования самого ободка вы можете использовать любую ленту, атласная или будь то репсовая лента. Я решила использовать фоамиран. Отрезала длинную полоску. Ширина полоски у меня 1 см. Ну а пользоваться в работе я буду самым дешевым секундным суперклеем. Что-то в последнее время именно в работе с фоамираном я пользуюсь именно им. Можно использовать и горячий клей, кому как удобней. Подклеиваю краюшек к нашему ободочку и начинаю все хорошенечко обматывать. По ходу работы я совсем немножко натягиваю фоамиран, чтобы он у нас становился чуть-чуть тоньше. И все хорошенечко обкручиваю. И по ходу работы я смотрю, чтобы при намотке нашего фоамирана у меня было одинаковое расстояние. Тем самым внешний вид ободка будет очень аккуратным и выглядеть это будет красиво. Мне нравится сначала обкручивать одну сторону ободка, а затем другую. Мне кажется, что когда мы начинаем обмотку именно с края, у нас потом намного надежнее держится сам фоамиран или любая другая лента. А уже вместе соединения этих двух отрезков я склеиваю, и в этом месте я уже потом буду приклеивать декор. Поэтому наше соединение видно даже не будет. А теперь сами бантики. Берем кусочек размером 4 на 5 сантиметров и будем его немножечко склеивать. Вы же можете собрать на гармошку или как вам нравится делать бантики, как вы умеете это делать. Я же использую в работе клей. Сначала наношу маленькую точечку посерединке, склеиваю в 2 раза и затем еще несколько раз склеиваю, чтобы у нас получились красивые одинаковые складочки. И еще склеивать мы начинаем по широкой стороне, там где у нас 5 сантиметров.
все наши складочки склеили, зажали посерединке, чтобы сформировать саму форму бантика, а теперь декорируем серединку. Отрезаю полосочку толщиной 5-7 мм и приклеиваю ее посередине нашего бантика. Лишнее с обратной стороны обязательно срезайте, чтобы с лицевой стороны ваш бантик выглядел красиво и у вас ничего не торчало. И таким образом мы делаем все наши бантики. Также вы можете в работе использовать не только бантики из фоамирана, а бантики из лент. И, возможно, вы эти бантики вообще сделаете только из глиттерного фоамирана или совсем из другого материала. После того, как мы все подготовили, мы начинаем приклеивать наши бантики к ободочку. Начиная приклеивать бантики, я приблизительно отступая 3 см от середины нашего ободочка. Наношу клей и хорошенько приклеиваю. С обратной стороны я ничем не фиксирую свои бантики для того, чтобы они еще надежнее держались, потому что я считаю, что суперклей фоамиран, он очень хорошо склеивается и наши бантики никуда не отвалятся. А если отвалится, то не просто, а вырвет все, что можно, потому что суперклей держит очень надежно. Таким образом я приклеиваю один бантик за другим. Расстояние между бантиков я делаю 5 мм. Можно приклеивать близко друг к другу. В итоге я приклеила 5 бантиков, пошла померила ободок на ребенка и поняла, что мне не хватает еще 2. Поэтому я доделала еще 2 бантика, также их приклеиваю. В итоге у меня получилось 7 одинаковых бантиков. Мне очень нравится, как оно смотрится на волосах, и мне кажется, что блестящая серединка придает даже более такой праздничный вид нашему ободочку. Также подписывайтесь на мой инстаграм, там я всегда выкладываю новости по моим следующим мастер-классам. Также все схемы вы можете найти или в моей группе ВКонтакте, или в отдельной папке в моем инстаграме. Поэтому проходите и подписывайтесь. Ну а мы увидимся с вами уже совсем скоро. Пока-пока!